Самохина, я юрист сети бесплатных правовых приемных Украинского Херсонского союза по правам человека. Наша приемная занимается вопросом внутренне перемещенных лиц и проблемами. Скажите, пожалуйста, какие основные проблемы, с которыми звертаются до вас переселенцы, какого это характера проблем? Ну, первая основная проблема всех переселенцев – это крайне низкий уровень социального обеспечения, отсутствие социального жилья, недостаточные пособия. Но это не только наша проблема, это так сказать, общие проблемы, которые подстерегает всех переселенцев. Если говорить о специфике нашей правовой приемной, то это проблемы получения статуса внутренне перемещенного лица, получения пособий переселенца, которые, пособия на покрытие затрат на коммунальные услуги, как оно называется. Затем перевод социальных выплат из зоны АТО и из Крыма на территорию неоккупированной Украины то есть оформление пенсии, пособий по инвалидности, выплат на малолетних детей и прочих, оформление этих, этих выплат в Украине. Далее вопросы о в наследство, если наследодатель умер в зоне АТО или в Крыму. Ну, в общем-то, вот эти направления покрывают процентов 80-85 всех обращений к нам. Угу. Можливо, декілька порад якраз по цим питанням. Куди звертатися як мінімум, з чого починати шукати допомогу ну, саме юридичного характеру? Іменно де, де отримати право консультацію? де отримати правову консультації, можливо, декілька парад, якщо людина зіткнулася з юридичною проблемою, що їй робити зразу? Перший, другий, третій крок. З якою проблемою не столкнувся переселенець в будь-якому государственному органі. Нужно, чтобы отношения с этим госорганом были оформлены письменно. То есть, если он отказывает в устной форме, неважно по какому основанию, этого <coughs> недостаточно. Чтобы юрист впоследствии мог вам помочь, нужно написать заявление, в, который, в котором отразить просьбу, в который, с которой вы обращаетесь, цель вашего обращения в этот госорган, и дождаться письменного ответа госоргана, в котором и будет изложено. Почему вам не, не оказывают ту или иную государственную услугу? в каком-либо вашем э, удовлетворении какого-либо вашего э, права. После этого, получив это письменное подтверждение нарушения ваших прав, уже можно и нужно обращаться к юристу. В целом, если говорить о переселенцах, то сейчас есть достаточно разветвленная сеть организаций, которые предоставляют бесплатную правовую помощь. Это, во-первых, и э, система первичной бесплатной помощи которая недавно заработала вернее она работала и раньше по уголовным делам сейчас работает и по гражданским и административным делам нужно узнать от ближайшего центра этой бесплатной правовой помощи можно обратиться к ним также есть немало общественно-правозащитных организаций Которые консультируют переселенцев: это Восток-СОС, Донбасс-СОС, если говорить про Киев, Крым-СОС, вот, сеть бесплатных правовых приемных Хельсинского союза по правам человека. Во всех других городах также есть общественные организации специализирующиеся на бесплатной правовой помощи, во всяком случае, в крупных городах. Например, в Харькове это Харьковская правозащитная группа, станция Харьков и некоторые другие. Нужно просто разузнать, где у вас можно, где ближе всего конкретному переселенцу можно получить. практично в кожному місці можна знайти безкоштовну допомогу. Да, так, зараз дуже багато організацій, які займаються переселенцями, удовлетворяють різні їх требування, різні потреби і в трудоустройстві, і в правовій допомогі, і в житті. Тому потрібно просто полюбопитствувати. А яка кількість зараз? Ви працюєте вже досить багато часу на ці проблеми. Чи збільшується, чи зменшується кількість юридичних проблем? Вони змінюють свій характер. становятся другими по поводу количества но ну, все-таки наши приемная не так уж много их обрабатывает 150 200 в месяц то есть это не то количество по которым можно отслеживать проблемы миллиона с лишним наших переселенцев в целом можно точно сказать что и раньше и сейчас проблем хватает много. если в первый месяц в первый пол переселения. То есть началось оно летом 2014 го начался большой поток переселенцев из зоны АТО. Вот если в первое время проблемы были связаны с неналаженностью системы помощи переселенцам, это в частности был не отработан механизм регистрации переселенца, перевода социальных выплат, назначения социальных выплат например, очень долго разрабатывалось программное обеспечение для выплаты, из-за чего люди по 3-4 месяца сидели без денег, ну и так далее. Не, не, было, единого, не было выработано единого, не знаю, правопримительной практики в отношении переселенцев. То есть старило попросту, не разбери Сейчас уже это все более-менее улеглось, механизмы отработаны, в первый план выходят системные проблемы. Ну, в частности, одна из них, которой особенно много занимается наша приемная, это получение статуса внутренне перемещенного лица тем, кто не был прописан в зоне АТО и в Крыму. То есть, как это часто бывает в нашей стране, человек может быть прописан в Житомире или Кировограде, а проживать 10, 15, 20 лет в Донецке. И, собственно, Донецкий он работает, у него семья, жилье, но он, он является переселенцем, он переселился из зоны АТО после начала боевых действий, но статус переселенца он получить не может, потому что статус этот сегодня на практике дают только тем, кто прописан в зоне АТО, имеет регистрацию. В зоне АТО это неправильно, это большая проблема для десятков тысяч людей, и мы сейчас этой проблемой занимаемся. Дальше системная проблема выплаты задолженности по социальным, по социальным выплатам, которая образовалась в зоне АТО, с тех пор как прекратили финансирование всех соцвыплат, всех учреждений государственных. То есть человек после этого несколько месяцев жил в зоне АТО, у него образовалась задолженность по его выплатам, но здесь их получить очень трудно. То же самое системная, пока не решенная проблема, управления наследства в зоне АТО, после того, как там перестали работать нотариусы, получение свидетельства о рождении и свидетельства о смерти э, тех, кто умер или родился в Крыму или в зоне АТО. То есть это такие системные вызовы, к которым никто не был готов и которые на сегодня никто не решил в полной мере. Можна сказати, що людина, зіткнувшись з певною проблемою і знайшовши кваліфікованого юриста, переважно зможе розв'язати свою проблему, вирішити її позитивному ключі. Тут не можна робити 100% прогнозів, тому що політика держави, політика всіх органів власти, на нас сегодня однозначно направлена на экономику бюджетних средств, на максимальне непредоставление. переселенцам каких-либо государственных социальных услуг. Это реальность, и как органы социальной защиты, пенсионного фонда, например, служба занятости и так далее, эти органы максимально отказывают переселенцам удовлетворении их прав, цепляются малейшие формальные основания. И то же самое можно сказать о суде, который также цепляется за малейшие формальные основания, чтобы не удовлетворять. вся юриста это само собой разумеется настойчивость уверенность в своих правоте в принципе есть немало истории успеха и у нашей приемной и у правозащитных общественных организаций которые работают с нами в одной сфере но это нелегко то есть самому человеку без юридического образования конечно сложно противостоять этой государственной машине mm -hmm. все-таки найти юриста Можешь ли несколько слов на останок людям, которые за раз за свои права? Еще бы сказали? Не отчаиваться, помнить, что есть в нашей стране очень много людей, которые готовы защищать их права. Помнить, что да, сейчас они, пожалуй, самые сам незащищенные слои населения, поэтому лучше держаться вместе, помогать друг другу. Опять-таки есть немало историй, когда переселенцы... Кооперируются и создают какой-то бизнес, собственно, для переселенцев, какие-то общественные организации, производственные кооперативы, немало таких историй. То есть держаться вместе, сталкиваясь с проявлениями дискриминации, которых, к сожалению, хватает в нашем обществе, помнить, что это проблема того человека, который высказывает вот подобные дискриминирующие мысли, это не проблема общества. Ну и верить в лучшее, несмотря на все испытания. Спасибо. Mm -hmm.